Всем привет! Тема доклада. Несложная кое-что в том, что Начну с грустного. С грустного, как то есть там профилисты, художники, вообще любители. А, и вообще доклад он приходит с для начинающих. Вот кто хочет сделать свою первую игру, а, опять же, скрывается с моментом, а, начнем ну, на ее делать? Многие слышали там кросс-платформенность, там еще какие-то хитрые мудрые слова. А, так вот, доклад пойдет о том, что же сейчас мода. И вообще мода нужна или не нужна. И вообще это нужно ли следовать моде, нужно ли поддерживать какой-то моде. А, некоторые это называют тенденциями. Всего такого запутанного и страшного пример привести, вот у нас есть логотипчик. Есть логотип, да? Лайлайфича, играть как ребенок. Ну, в любом возрасте, сколько бы не было Вот как бы. за этим был потому что женщины 45 лет, они играют, играют увлеченно, прям как дети, да? Каждый помнит свои самые прекрасные, наверное, годы в жизни, ну, великие, особенно постарше, а да? свои детские годы. Вот, многие, благодаря тому, что там работают, какие-то сложности, трудности в жизни, семейные отношения, вспоминают еще бы пойти бы в садик, часик поспать спать бы, вообще за радость днем еще зашибись. Вот. вот. это наш старый логический. А может быть, может быть, не старый, может быть, вот то вот новый. И вот как определить, вот это лучше, или вот это лучше. То хорошо, то меня, то хорошо. Про меня как? Управляю компанией 2060 года с Мукком. В прошлом был а, менеджер в крупных корпорациях, специализируюсь в идее конечного пользователя реализации проекта, а, очень уникален ноу хау И сейчас, наверное, самое такое, очень большое исключение, это сверхспособность человека готовиться к выпуску. Хитрый продукт, ну, хитро-мудрый, ну, например, бисквитцин, а вот, в этом году, конечно, надо будет продукт, который нужен каждому человеку. Ну, из них была. Перед этим был доклад Аллы. Вот, Аллы. Вот, Фамилию не припомню. А, запомните раз и навсегда, что прежде чем что-то реализовывать, вообще в жизни, какой-либо продукт или какую-либо идею, либо что-то, вам нужно подумать про да, Если вы делаете продукт сами для себя персонально, то ни на что не, не рассчитывайте. Сделали продукт ради себя, поставили в, в рамочку, дали куда-нибудь, не рассчитывайте никакие какие там средства, там, деньги и так далее. Может быть выстрелить, не выстрелить, но это маловероятно вообще. Всегда нужно делать ролл аудиторию, которая будет играть в вашу игру. был дракан, где аудитория это были женщины 45 лет, американки, э, не модные, какие-то обычные, которые дома играют, зато 12 долларов или 8 за игру. Раз. И спокойненько себе не играют. Любую идею, какая у вас не возникла, вы всегда думаете про аудиторию, которая будет играть. Будет намного проще попасть в сеттинг, кто на такой сеттинг. Ну есть такое художественное оформление, это и есть этим Михаил Сомов, он вообще все прекрасно знает про сеттинг, супер, художник, вообще все великолепно. Можно удовлетворить потребность любой аудитории. может Можно удовлетворить потребность в арте любой аудитории. Всегда думаем про аудиторию. Когда мы определились с возрастом аудитории, мальчики, девочки, подходит ли наша идея, Приступать к работе. Помимо художества существуют еще и технологии, где есть флеш, есть это старое. Уже я помню, у меня там лет на фабрике 4 флеш, может быть так да, активно хоронят на всех конференциях. Мы его по познакомились, тебе сказали, не пойдет, все умирай. Ну мы с Мишей раз думали, но лет, ну не пойдет. А, а модно сейчас очень это. Mobile, это модно, iOS и Android, то ну и все остальное, да, может быть. Благодаря прекрасным людям. На конференциях, которые я, там, я, посещаю, прям целые дни ЮНИКИ есть. целые прямо, сейчас у нас много потоков, так есть вот такой целый поток и целый день такой юники, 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 юники. юники. Но если разобраться, и вы новички, и вам хочется миру показать вообще свой проект, Самый простой способ, пока при этом на слово, это наши фицы. На самом деле, я этот рецепт не написал. Вот. Делюсь исключительно своими мыслями. Это не какие-то там. Это мои личные а умозаключения и опыт. Еще раз, старомодная флешка. Модно это, это не желтого Старомодна. В но это можно. Если коснуться еще истории, там, например, с 2010 года, когда а, перед этим был доклад, были вот скорачиваемые, сразу заплатил, там, например, через ну, бигфиши, там, дистрибьютировали да, по 30 там, долларов стоила игра, заплатил 30 баксов, скачал игру и играешь. Потом, после таких вот казуальных игр, больших, и так далее, очень стало модным но одно время это социальные социалки. Кто-то помнит, например, компания была, которая сейчас нет, IJF называлась, они выпустили ферму, и на ней заработали 24 миллиона долларов за в России в социальных сетях с Алексеем Костровым, во главе, и капец, и вообще там все такие, как это так, социалки, и вот все резко с я помню, у нас было направление ломанулись в социал. Что там делать, как там делать, какие-то трои, конверс, конверсии, непонятно, что такое виральность. То есть были доклады, когда там была виральность, там, и все, там была виральность, что это такое. Некоторые до сих пор знают, что такое слово есть виральность, но не знают, как ее посчитать. Вот. То есть, а потом после социала резко все ломанулись в мобайл. То есть, потому что кто-то сказал на конференции, а у ребята, но это вообще зашибись. А вы видели компанию где Insight? Я сижу на чем-то сижу, а мы не, пойдем в веб мы будем делать мобильные социалки, то есть еще такие фишки. И каждый виток, каждый год происходят какие-то такие новомодные штучки. За счет чего? Об этом мы сейчас поговорим. Самое дешевое время пробуждения в любом кризисе, а сейчас в мире кризис, это не прохождение в баре, в ресторане, где у нас еще и продовольствия нет, а в интернете. Никому не секрет, что проникновение интернета в мире не 100%. Сейчас есть активно растущие рынки в Азилия, а вот азиатские рынки. Например, в Китае, кто знает, кто не знает, но очень мало проводов интернета. Очень много беспроводного интернета. это телефончик, беспроводный интернет. И кто тоже знает или не знает, мы делаем короче для того, чтобы скачать про ну, чуть-чуть часть, потом, если понравилось, уже дальше, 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 пока Ну самое дешевое время провождения это в интернете. Раньше, когда это я не указывал в презентации, специально, потому что это все секреты только для тех, которые пришли. А для тех, которые не пришли, секретов не будет. Они это увидят, где-то там танцы, и все. Так вот, раньше, самое дешевое время советского человека, не люблю, не помню, какого, это было, пришло давно, в год, упал, телевизор, и идут какие-то там сериальчики и так далее. Как правило, никто за телевидением в чистом виде, там, за канал 1 плюс 1, либо Интер, либо СНБ, никто не платит. Люди смотрят, а каналы борются за рейтинг. Почему? Знаете, что такое рейтинг? Ну, какой-то нормально, книги, кто больше смотрит. Так же самое и флеш-порталы, когда-то боролись за рейтинг. Так же самое и площадки борются за рейтинги. Так же самое и iOS против Android борются за рейтинги. Так же самое Mercedes, BMW и там, другие машины борются за рейтинги. За рейтинги попасть в номер. Это в топ of Mind. То есть за ум каждого из вас. Если, например, молодого человека спросить, назовите три марки автомобиля, назовите, которые в голову попадаются сразу. Можно попросить BMW, BMW, Mercedes, Ferrari. BMW, Mercedes, Ferrari. Вот у этого человека в голове это топ of mind называется. Самые три топа. Машины это BMW, Mercedes и Ferrari. А автопроизводители между собой борются, вот, например, Mercedes и BMW, чтобы их первые называли. Ну, а что такое автомобиль? BMW либо Mercedes, чтобы сразу делать. один. Зачем это делать? Борются на рейтинги для того, чтобы, например, человек, который решил бесплатно провести время, посмотреть телеканал, он, я хочу посмотреть, например, и раз, включает им Итак, вот. И так, например, 80% респондентов из территории Украины включили интер. вот Рейтинги высокие есть внимание, интер, опа, показывают рекламодателям, у нас такой рейтинг, нас смотрят, что это человек, хотите там продавать молоко, либо колбасу, либо там алкоголь, либо там сигареты, потому что ну, сигареты запрещены рекламу, да, алкоголь просто один Давайте к нам рекламодатели, и с получают денежки. И за эти денежки живут. Также и журналы, там XXL, там Maxim, GQ, то есть все, все что происходит такое условно условной они борются за рейтинг за количество людей, а ли количество людей это называется трафик. вот этот вот чудесный трафик, за площадки для того, чтобы потом этот трафик продавать кому-то, каким-то рекламодателям. И за счет этого живут Сейчас мы знаем, что в Украине, например, да. сколько стоит интернет -провод, ну, проводной, кто помнит? 69. Вот девять. И достаточно быстро. Правда? Нужно сидеть в сетках, смотреть кино, играть. Быстро бесплатно. То есть платить вообще. Кто заплатил и все, если ты шпаешь. Самый дешевый рефер. баре стоит дороже. Так вот, за работу у нас это... Турка. А? Вон, да? Вот она у нас мобилька. Ну как ни странно, вот подскажу один маленький секрет, тоже очень большой секрет. Моему сыну 11 лет я ему купил на день рождения не он шеф, не крутой мобильный телефон, а купил крутой стационарный с большим граммом, хорошим процессором, с хорошей карточкой, Зачем? Потому что он рефератик не напишет на смартфоне. В PowerPoint презентацию не сделает на смартфоне. Если захочет фильм посмотреть какой-то, лучше смотреть на чуть-чуть больше экране. Да? В Excel, если что-то там построить и сделать, и видно, что где-то принцип Лучше на большом экране. Да? И так далее, и так далее. Могут продолжать до бесконечность. То есть PC, вот это, оно никуда не уходит. То есть какая бы ни была бы платформа, то ли это телеканал, то ли это флеш-портал, то ли это социальная сеть, то ли это там, Google Market, да, то ли это App Store, без разницы что, всегда вот эти площадки, они нуждаются в контенте. Если нет эксплуатации обновления контента, то площадка теряет своих рейтингов. Это если, к с сегодняшнего дня Интер начал потранслировать одну и ту же серию мультиков Симпсона 24 часа в сутки. Кто в этот телеканал смотрел Никто. Мы посмотрели бы день второй, дальше чего-то захотелось бы слушать. А это тут тоже секрет есть, который говорит о следующем. Что есть магнизм Давайте все побежим в соцсети. Давайте все побежим в мобайл. Давайте куда-то все побежим в мобайл, но как социалки. Это все, вот это давайте побежим, это называется новая рынка. И у каждого рынка есть понятие рождения. Ну не сразу же появился Store и Монтай. У них есть рождение, потом есть тенденции к росту. И вот запомните собираться на себя, вот эта самая важная штучка. Почему? Потому что в этот момент быстренькие и судливые предприниматели, которые имеют свои студии, либо имеют студии на примере, они либо имеют уже бизнесы IT, они стараются инвесторов, у которого есть много денег продать свои возможности, и чтобы инвестор проинвестировал в команду, либо в их компанию, что вот есть вот рынок, мы можем быть на этом рынке, показывать инвестору, вот инвестор, ты назови, сейчас мобайл в тренде, модно, и вот рынок вот так вот растет, а вот еще что там какой-то там издание написало, что рост этого рынка будет еще больше. Запомните, на Инвесторы всегда готовы инвестировать в растущие рынки. Как только инвесторы понимают, что рынок уже зрелый, и что вот-вот возможно будет спад, он уже просел чуть-чуть, да? В такой рынок венчурные капиталисты не инвестируют. Ну, вот практически Может быть, какой-то момент. Но что это значит для разработчиков это не означает, что это катастрофа. На самом деле я подвожу к тому, что есть рынок, например, флеш-портала, флеш Он развивался, развивался, развивался. Представим себе, что вот это 2010 год. Я специально эти цифры не ставил, а они у меня есть. 2010 год. здесь. Флеш а. Пик был где-то 11-12 вот здесь. Сейчас рынок не умер, не вот здесь. Он просел где-то здесь, до уровня 2060 года. То есть роста нет. Есть посадка, но рынок существует. Если рынок существует, то пользователи, которые вот играют, значит можно с него что-то снимать. Если бы рынок не существовал, ну все, пиши пропало. Инвестор Которые, и многие, которые хотят поднять денег под разработку чего-то, инвестируют еще раз. Только в рост растущий. Шансов больше. Вот, Падающий нет. Но если вы успели за собой застолбить, либо прочувствовать и найти свою нишу, то вам, может быть, достаточно будет находиться в рынке, который просел, но он существует. Понятно? Еще раз расскажу, почему флеш, Юнити, социальные сети, базы и так далее. То, самое, что... проще, да, надо пошли в EasyPodge. Что? VCPunage. Ну, да, вот. Самое важное, например, самое простое, это быстренько показать свою идею всему миру. Вот. Это сделать на флешет небольшую игрушку, впилиться в небольшой бюджет, сделать ее очень быстро. У нас компания Рашиза делается там, за 2,5-3 месяца. Мы можем и быстрее. Вот. Дальше эту игру показать всему миру, за собой застолбить тайтл, то есть название этой игры. Показываем ее везде всем, всем, всем по максимуму. Это флеш в социальные сети. Получаем громаднейшие фидбэки. Вот если очень много birds, да, есть положительная динамика результаты, можем, например, уже с этим тайтом идти к потенциальному условно паблишу. Это ну, большим крупным компаниям. Мы вот этот тайтл вот можем приводить, почесать вот так, вот так, вот активировать по пару, видите, пользователям игрокам нравился. нравилась игра в этот, и Мы можем это сделать на мобайл. И тогда, например, дать вторую жизнь своему тайтлу, уже на другой платформе, вот шансов намного больше, если вы просто будете еще не реализовали ничего в своей жизни. Есть идея, есть какие-то там художественные зарисовки, есть типа э, диздок, и придете к паблишеру с диздоком, да, и сразу на оба. Скорее всего, что паблишер вам откажут, потому что паблишеры, которые есть на сегодня, они хотят развивать знакомые тайны, знакомые названия, например. Будут больше развивать Синдереллу, нежели там, например, до рынка, да? ну, условно, потому что Синдерелла уже знают практически во всем мире, известно, большая вероятность, что выстрелили и так далее, и так далее. Признайтесь себе, что вы не умеете делать игры, но очень хотите, что нужно сделать? Это играть и любить игры, обязательно смотреть мультики. Перед тем был доклад да, Аллы, которая говорила о том, что типа если мы делаем вот игру, то э, тенденция меняется и так далее. Самый простой способ избежать меньшей риски ⁇ посмотрите за кинематографом. То есть э, э, в кинематографе тенденции просчитываются на несколько лет вперед. То есть смотрите, какие фильмы выйдут через год, через полтора, трейлеры и анонсы и подстраивайтесь под эти тенденции. Посещать конференции, впитывать как будто информацию, разбирать успешные проекты, Это важно. Успешные проекты просто так не получаются. А вы, вот, учитывая жанр, написать рецепт документы, сделать архетип, и так далее. Лучшие наставники. Не тратьте свое время, если у вас есть какая-то идея, мысль, не зажимайте. У вас еще появятся идеи, мысли. Идите, к... ищите наставника во Львове, в Львове, в Ромне, в Ромне, в Харькове, в в Киеве, в Киеве. Приходите в большие компании, не бойтесь, что у вас идею своруют. Если вы верите в свою идею, у вас блестящие глаза, горячие глаза, то и вы несете идеологию этой идеи. То есть вас заметят однозначно, пригласят, скорее всего, поработать в, в компанию в большую, дадут возможности, ресурсы, и вы по реализуете свою идею. Чем будете греться несколько лет, ходить, околачиваться. Никому не расскажу, потому что у Наставники. Флешки, фишки, быстрая разработка, невысокие требования. Флешки бесплатные. Монетизация происходит за счет рекламы, за счет продажи лицензий, сайт блоков, праймери. Флешку можно, к примеру, прийти к нам, это уже рекламный блок, да, вот, и опубликовать в социальных сетях. Мы ее доадаптируем, сделаем, и плюс еще заплатим денег, или менью Ну, то есть разные варианты. То есть мы сразу же э, э, есть потребность в порталов. У нас их два Вы протестируете свои и умение делать игры, возможность получить быстро деньги. Правда, не большие, это по флешке. А в мобайле, если вы не выстреливаете, значит это минус пошел. А флешки можно э, Если затраты окупаются, то вы и вы в рынке находитесь, это очень хорошо докажут себе самостоятельность, то оптация а если он успешный, может быть маловато. Я Мы научились магнитизировать флеш игру в 20 августа. Ну, которая делается через 2 с месяца. Если посчитать, например, на хайл который которая тяжелая и сложная, и надо попасть в тренд, а тренды сейчас и всякие тенденции очень быстро меняются, и делать их в год, я сейчас не рискну. Ну, честно. Так, у нас сейчас. Да. У нас 40 проектов за 4 года, и больше даже. 40 проектов, да. Это такой портал, вот еще новый портал у нас есть. А -а -а. год назад я быстро. Год назад у нас было здесь 20 тысяч участников группы, да, мы еще раз развиваем свою группу в соцсетях. Сейчас вот по 200 тысяч классиков. Если кто-то идет нафиг, и мне нравится, и, да, то выбор. Тест на внимательность для фулуара Фейсбук. Про я сказал. Про очень интересная новость сейчас. Мобильные игры у нас есть. Детское направление, которое классное, кайфовое, но проводилось. Вот. Ну и напоследок ребенок не рождается, сразу с он наращивает их. Самая простая формула уже все, что мы с теми получаем. все перейдут, имейте выдержку терпение, а, и, и не бойтесь заражать свои идеи, если она у вас есть, Знакомые, близких, сослуживцев, компании, продавайте свои идеи. Дальше уже все придумается и жизнь. Так, доброе, а чем хотите, что какое время монетизировал? Кто? Что? Монетизировал в 20-м, за какое время? Не считал. Я дам тебе ответ проще, что у нас там компания вышла на самоокупаемость, самоокупаемость, где мы не просили нигде денег. Через 4 месяца просто стало. Какие месяца будут у Крим в у вас есть? О, GL, там, социалки, куда вы их посылаете, чтобы было он не развивался? Практически. Мы на них выкладываем уже для того, чтобы продавать возможность сайт для маленьких порталов. FGL нам больше интересно, как чуть-чуть для дистрибуции. Потому что на FGL ломятся, как правило, новички, а у нас уже достаточно репутации для того, чтобы мы уже сразу с любой и игровыми порталами общаемся. У вас есть просто то у вас есть да, у нас просто... мало и эти порталы знают, что мы делаем на А как вы были на ситуации, когда ваши У нас не было

Грубо говоря, кто хочет понять, что такое аудитория, например, юношеская, да, юноша, семья, либо кидс. Заходите смело, есть такой spill.com. У них это есть четкая градация, описания вообще этих аудиторий. Выбирайте, как вы себе хотите делать, делайте. Так, добрый, остальные питания. Что вы больше дыхите, социалы или спортали? Что вы имеете свои порталы, и что работает больше акцент На все делаем. У нас сюда построена ситуация, что есть те, которые, ну то есть команда, которые разработки делают, да? есть ответственность за порталы, есть ответственность за социальные сети, комьюнити, да, Где <говорит> ваш портал, есть, чуть есть, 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 мы есть, у нас есть, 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 Свой есть, есть, Все, есть, есть, все все, все, все. Так, добре, дякую за доступ.